Всем привет! Сегодня мы кушали пиццу, их было 3. Сейчас мы пойдем в дельфинарий. Вышла прежде золотыми песками и зажгла священный огонь богини домашнего очага везде. Я прям влюбляюсь. Как только дельфины вытягиваете руки вперед, так, чтобы они их увидели, и ловите мяч. Запомнили? Бросайте только по моей команде, не торопитесь. Вот сюда. Ну что, вы готовы? Итак, бросаем! Друзья, поддержим все вместе!
Господи. Ой, нет. А, вот он там. Великолепный танец! Это что такое? И дельфин лезет. Основной класс! Я тебе, наверное, покажу. Это самая настоящая песня, звучащая во славу Посейдона. Ой, а в чем дело? Что не так? Кажется, я знаю. Друзья, кто-то из вас не аплодировал. Все вместе! Молодцы! Слушаем!
legend. I said, woo. I know, I know, I know. Bitch, back up off me, I said, woo. Bitch, back up off me, I said, woo. Секунд 5.那时的你我 Sitting in the car, listening the blunt 周边每个角落只有你和我，不需要多说，笑得那么快乐我该说些什么听着这一刻 It's just you and me 我们两个在一生中合着爱在这光阴而来不停辗转不曾停摆面对着黑暗有光芒在你眼中流转时光停在最初的浪漫 We were just two lovers习惯了下课你我唱这歌 Burning through the summer 沿途的景色不会再记错别忘了每一刻夏天的分期的停在这一秒 It's just you and me 我们两个人一生都在等待等待你的青睐不再摇摆疑惑不安却依旧期待 Now I'm not alone 一生中和着爱在这光阴而来不停辗转不曾停摆面对着黑暗有光芒在你眼中流转时光停在Мы пришли в Новый Херсонес в Севастополе. Это все предстоит еще и найти. Датируемое 5 веком до нашей эры, концом 4-го, очень деревня. Там упоминается
последний подход людей заходили в восход, я с той стороны уже не приезжаю. Аня, лилии. Не потеряйтесь. Не видно. Это кому лень историю учить? Снимаешь? Вот. А это что, скажите мне? Просто карта? Сейчас. Там типа камера. Мама, это же настоящий. Снимай нормально, сделай камеру. Нравится? А я думаю, Никита, правильно, иди ко мне. Мама, тут люди. Но я боюсь. Иди ко мне на ручку. А иди сюда. Мама, а вот. Нет, заряжай быстрее. Так это зеркала. Деда, пошли. Старая нация. В борьбе за лучшее будущее страны А, это зеркала. Глянь, мама, инструменты какие-то. а вот это самая любимая часть. Владик, ты... Ну, фотка, видео, вот как я иду. А тебя зачем? Отдых был сейчас на реставрационных, поэтому... Я подсела и долго на них сидела. Райская жизнь. Но закрытая это райская жизнь, везде вокруг высокая. Простые дипломаты ожидали ханского Перед вами самый главный, знаменитый фонтан дворца, фонтан слез.